кто я? Абориген? Кто знает, кто я? Правильно. Леший. Я леший. Повелитель местных лесов и полей. А пришли вы не в простое место. Это волшебная поляна, которая повидала много тайн, загадок и легенд. И с одной легендой мы вас сегодня познакомим. А это пугает? Посмотрите, какие красивые леса. Согласен. В этих лесах проживает волшебная птица Симург. Тимур? А к нему пойти? Симург. Симур? Она обладает волшебными крыльями. Дайте мне сказать. Но злой волшебник похитил птицу. Его спасти. Злой волшебник похитил птицу. И нам, ребята, нужно ее спасти. Как? Вы готовы? Да. Не, вы птица, волшебная птица. Вот. Она 5 скажет, да? Она дадут 5 миллионов. Ну, как заработаете, так и дадут. У нас должны быть помощники. А кто это? Дайте мне в А посмотрите. Справимся, нам нужны помощники. И одна вот пришла помощница. Помощница, что ты тут, урожай хочешь, что ли? Какой урожай-то? Какой урожай? А зачем нам нужен урожай? А зачем нам нужно солнышко? Просто лучше будет болото, грязюга, жижа. Классно, да? Вот, смотри, все хотят. А вы знаете, это кто? Это Кикимора болотная. И все равно, что волшебную птицу не украли. А вы умеете дышать под водой, как лунтик? А как же? Это вы что это тут собрались, а? Какой ничего у вас не получится, не спасти вам. Дядя Тимур вам не спасти, нет. Кот вредный. Раньше-то, ребятки, он был котом ученым. Тик-токи снимал. Тик-токи снимал. Стихи писал. А вы слушайте, что я говорю. И стихи писал. На дереве он сидел и вокруг ходил. А теперь раньше он ученый был, а теперь он кот-балбес. Ну-ка не наговаривай ты на меня. А где ваша цепь? Цепь золотая на дереве на том. Это просто очень много деревьев. Это вы украли Танюшку сегодня. Так и быть, помогу вам, подскажу, где прятана птичка Симур. И тебе спасибо, Петя. Но только не летать на большом небе. Навеки запретили колдунью ветку. Не захотел твой злодей, чтобы растения росли. Ведь если ничего не сеять, не сажать, тогда ничего не вырастет. Птички, животные, все голодать будут. А потом и вы, люди. Ой, беда! Как же тебя спасти-то, Симур? Ну-ка, давайте у Кикимора спросим. Ничего я... Кикимора все знает, смотри-ка, ничего не сказал нам. Сказать, что ли? Кикимора. Ну ладно, так и быть, уговорили, скажу я вам. Но, чтобы ее освободить, нужно пройти испытание. Готовы? Точно готовы? Ой, какие активные ребята, дружные-то до чего? Ну ладно. А чтобы пройти испытание, нужно разделиться на 3 команды. Давайте делать. Команда Кикимора, команда Леши и команда Шарика.
Дело на темнице помялось. Надо расправить. Кикимора дипломы, ура! Кикимора дипломы. Диплом? Ну ладно. Гизатуллина Камиля. Держи, мы тебя поздравляем, молодец. Прошла все испытания, умничка. Я круче. Чуть-чуть стопай. Традиционно что-то. Держи мой золотой. Ребята!